Каждый сочельник Грэм Элридж повторял один и тот же ритуал. Он стоял у высокого окна своей гостиной с бокалом скотча в руке и смотрел на тихий снегопад, укутывавший городок Сноуридж в штате Вермонт. Картина за окном напоминала рождественскую открытку. В каждом доме горели теплые огни, из труб вился дымок, а сквозь морозный воздух доносились едва уловимые звуки праздничной музыки. Но в его собственном доме царила звенящая тишина. Дом Грэма был большим, современным и безупречно чистым. Каждая поверхность сверкала, каждый предмет мебели стоял на своем идеальном месте. Елка в углу, украшенная серебряными и белыми шарами, выглядела изящно, но холодно. Под ней не было ни одного подарка. Камин оставался темным, и тишину нарушали лишь мерное тиканье часов да редкий скрип старого дерева, реагирующего на холод. Он стоял неподвижно, и его отражение смутно проступало в оконном стекле. Снаружи падали густые, мягкие хлопья снега, кружась в свете уличного фонаря в конце подъездной дорожки. Где-то дальше по улице кто-то рассмеялся. Залаяла собака. На крыльце у соседа звякнул музыкальный ветер. Формально у него было все. К своим 35 годам Грэм основал и возглавил одну из самых успешных компаний в сфере медицинских технологий на всем восточном побережье. Его имя знали в залах заседаний, упоминали в деловых журналах. Но здесь, в городе, он был известен просто как человек, который в одиночестве живет в большом доме на Пайн-Холлоу-Роуд. Он не посещал ежегодный рождественский фестиваль, никогда не присоединялся к уличным певчим. Он даже не махал рукой с крыльца, как было принято в Сноуридже, где люди все еще заходили друг к другу за сахаром и приносили пироги новым соседям. Грэм Элридж был призраком в идеально сшитом пальто. И все же каждый год в сочельник он оказывался здесь, у этого окна, в ожидании. Но чего именно? Он и сам не мог объяснить. «Не знаю, кого я жду», – думал он. «Незнакомца, тень, или, может быть, просто звук, который нарушит эту тишину. А может, даже чудо посреди снегопада». Он сделал крошечный глоток скотча и, не почувствовав вкуса, поставил бокал обратно на стол. Каждая деталь этого вечера казалась до боли знакомой. Нетронутый ужин на плите, аккуратно сложенный плед на подлокотнике дивана, единственная гирлянда на елке, которая никогда не мигала. Все это повторялось, словно ритуал, год за годом. И все это было пропитано воспоминаниями. Снег на подоконнике рос, ночь становилась все глубже. Грэм взглянул на часы. Почти 9 вечера, еще один сочельник почти прошел, как и предыдущий. И тот, что был до него. И все же он оставался у окна. Он продолжал смотреть. Боль в груди была тихой, но постоянной. Не острой, а просто вездесущей, как песня, которую не расслышать, но которую невозможно перестать чувствовать. И тут он раздался. Звук. Тихий, но безошибочный. 3 коротких стука в парадную дверь. Грэм резко обернулся, неуверенный, что ему не послышалось. На секунду он замер. Никто никогда не стучал в его дверь. Уж точно не в сочельник. Снова пауза. Затем стук повторился, на этот раз чуть громче, а за ним послышался хруст снега под маленькими ножками. Он медленно пошел к двери. Каждый шаг по паркету казался тяжелее предыдущего. В прихожей он помедлил, прежде чем положить руку на холодную медную ручку. Когда он открыл дверь, внутрь ворвался зимний воздух, свежий, ошеломляющий. А на пороге стояла молодая женщина со светлыми волосами, аккуратно убранными под поношенный вязаный шарф. Снег налип на подол ее пальто. Рядом с ней маленькая девочка в ярко-розовом платье и белых варежках протягивала небольшую коробочку, завернутую в красную бумагу. Щеки ее раскраснелись от холода. Обе посмотрели на него снизу вверх, моргая от падающего снега. Девочка застенчиво улыбнулась. Женщина открыла рот, чтобы заговорить. Грэм ничего не сказал. Он просто смотрел. Они втроем стояли на крыльце, 3 незнакомца в мягкой тишине рождественской ночи, и снег тихо кружился вокруг них. А вдалеке как раз начали звонить церковные колокола. Женщина мягко улыбнулась, ее дыхание стало видимым на морозном воздухе. «Здравствуйте», – сказала она. «Надеюсь, мы не помешали». Грэм неуверенно стоял в дверях. Маленькая девочка рядом с ней склонила голову и протянула коробочку в своих варежках. «Мы принесли печенье», – звонко сказала она. «Мы дарим его нашим новым соседям». Женщина тихо рассмеялась. «Она настояла, чтобы мы доставили его сегодня же. Сказала, что рождественское печенье вкуснее, когда им делишься». Грэм перевел взгляд с девочки на женщину. Что-то в них было совершенно неуместным и в то же время удивительно правильным. «Понимаю», – наконец произнес он.
«Мы только что переехали», – продолжила она. «Вниз по улице, в синий дом с красной дверью». Она протянула руку в перчатке. «Я Лая Хартвелл, а это моя дочь Поппи». Девочка едва заметно помахала рукой. «Привет». Грэм понял, что молчал слишком долго. Он прочистил горло и отступил в сторону. «Хотите войти?» – спросил он. Эти слова прозвучали на его языке как-то чужеродно. Лая слегка приподняла брови. «Вы уверены?» Он коротко кивнул. «Да, на улице холодно». Лая улыбнулась, на этот раз теплее. «Спасибо». Она провела Поппи внутрь, отряхивая снег с их пальто. Когда Грэм закрыл дверь, что-то изменилось. Тишина в доме, прежде такая тяжелая, стала почти дышащей. Поппи с широко раскрытыми глазами осматривалась вокруг. Высокие потолки, голая елка, теплый свет. «Ого!» – прошептала она. «Похоже на замок». «Это просто дом», – мягко ответил Грэм. «Но тут очень-очень тихо», – добавила она. Лая улыбнулась, но ее взгляд задумчиво скользил по пространству. Ни музыки, ни запаха еды, ни следов повседневной жизни. Они последовали за Грэмом на кухню. Лая поставила коробку с печеньем на столешницу, а Поппи побрела осматривать шкафчики. «Надеюсь, вы любите с шоколадной крошкой», – сказала Лая, открывая коробку. «Мы пробовали испечь имбирное, но кое-кто увлекся специями». Поппи хихикнула. «Я подумала, что ему не хватает корицы и кетчупа». Грэм искренне рассмеялся. Этот звук удивил даже его самого. «Рад, что вы остановились на шоколадном». Вдруг Поппи принюхалась, и ее глаза расширились. «Это горячий шоколад?» – спросила она. Грэм быстро обернулся. Он совсем забыл про кастрюльку, которая грелась на плите. Он подошел и выключил огонь. «Да, он самый», – сказал он. «Хотите?» «Да, пожалуйста», – ответила Поппи, слегка подпрыгивая на месте. Он потянулся за кружками. Его рука замерла над привычной стопкой, а затем двинулась вглубь шкафа. Он достал пару старых керамических чашек цвета слоновой кости с синим цветочным узором. Осторожно вытер пыль с их краев, прежде чем налить какао. Он протянул одну кружку Поппи, другую – Лае. Она приняла ее с коротким, но понимающим взглядом. «Очень вкусно», – сказала Поппи после глотка. «Я рад», – ответил Грэм. Она болтала ногами под стулом, не доставая до пола. «Мы носим печенье в каждый дом, куда можем дойти», – сказала она. «Мама говорит, это наша семейная традиция, даже если нас всего двое. Мы начали это несколько лет назад», – добавила Лая, чтобы научить ее, что именно желание дарить и создает ощущение Рождества. Грэм ничего не сказал, он просто смотрел, как Поппи пьет какао из кружки, к которой не прикасались 6 лет. В ней было что-то такое. Ее радость, ее искренность, что проникало туда, куда никогда не добирались ни тепло, ни свет. И впервые за очень долгое время Грэм не чувствовал себя чужим в собственном доме. Кухня была такой же холодной и совершенной, как и весь остальной дом. Безупречные столешницы, минимум декора, все на своих местах. Но сегодня в центре стола стояло нечто неожиданное. Слегка треснувший поднос с домашним печеньем, завернутым в пергамент и перевязанным бечевкой. Грэм поставил на стол 3 керамические кружки с горячим шоколадом, осторожно подложив салфетку под самую маленькую, чтобы Поппи не обожгла ручки. Он двигался с тихой точностью, непривычной к ритму гостеприимства. Они собрались за столом. Лая повесила шарф на спинку стула. Поппи ерзала на своем месте, болтая ногами, ее розовое платье выглядывало из-под пальто. Некоторое время были слышны лишь звяканье ложек и хруст печенья. Снаружи тихо падал снег, укрывая улицу белым покрывалом. Взгляд Поппи упал на маленькую искусственную елку в углу. Голую, если не считать бледной звезды на макушке. «Почему ваша елка грустная, мистер Грэм?» – спросила она. Грэм моргнул. «Грустная?» – она кивнула. Похоже, ей не с кем играть. Лая тихо усмехнулась. Грэм, застигнутый врасплох, выдавил сухую, но искреннюю улыбку. «Ну», – сказал он, – «она довольно долго жила одна. Наверное, привыкла». Этот ответ, казалось, на время ее удовлетворил. Пока Лая и Грэм болтали о городе и кафе, где она работала, Поппи тихо соскользнула со стула. Никто из них этого сразу не заметил. Она на цыпочках подошла к елке, сняла розовый бант со своих светлых волос и аккуратно прикрепила его к одной из верхних веток. Затем достала из кармана пальто горсть конфет в ярких обертках и развесила их по нижним веткам.
Наконец она осторожно потянула за подол своего платья, вытянула тонкую белую кружевную тесьму и накинула ее, словно гирлянду, на середину елки. «Вот», – объявила она, отступая на шаг. «Теперь у нее есть друзья». Грэм обернулся, пораженный. Маленькая елка, некогда забытая, теперь мягко поблескивала, одетая не в полированные украшения, а в дары 5-летней девочки. Лая стояла рядом с ним, прикрыв рот рукой. Ее глаза заблестели. Грэм подошел. Он опустился на колени рядом с Поппи и осторожно поправил бант. «Думаю», – тихо сказал он, – «эта елка еще никогда не была такой счастливой». Поппи просияла. Лая посмотрела на Грэма уже не как на загадку, не как на одинокого человека в большом доме, а как на того, кто безмолвно впустил в свой мир что-то хрупкое и настоящее. Позже, когда часы приблизились к 10, Лая закутала Поппи в пальто и натянула ей варежки. Дорожку к дому уже начало заметать. Грэм проводил их до двери. «Спасибо, что приняли нас», – сказала Лая. «Это значило больше, чем вы думаете». «Спасибо, что пришли», – ответил Грэм. Как только Лая потянулась к дверной ручке, Поппи метнулась назад. Она обхватила Грэма руками за пояс и крепко сжала. Затем привстала на цыпочки и прошептала: «Я оставила свой бант на елке, чтобы завтра ей не было одиноко». Грэм стоял неподвижно, не сводя с нее глаз, пока она скакала обратно к матери. Он смотрел, как они уходят в снежную мглу, их фигуры медленно таяли вдали. В доме на столе остались кружки из-под какао. Воздух все еще хранил тепло смерти. А в другом конце комнаты, на некогда забытой елке, мягкий розовый бант тихонько колыхался от тепла, идущего от вентиляции. Это была первая вещь, которую кто-то оставил в его доме за многие годы, и первая, которую не забрали обратно. Снег не таял несколько недель. Городок Сноуридж оставался укутанным в белое, его улицы были украшены сосульками, а окна – морозными узорами. Но для Грэма Элриджа с той ночи что-то изменилось. Тишина в его доме все еще сохранялась, но она больше не казалась пустой. Просто тихой, как комната, ожидающая, чтобы ее наполнили. А потом его привычный распорядок начал понемногу меняться. Все началось с утренних прогулок по Мейн-стрит. Затем последовали короткие визиты в местную пекарню, где Лая работала на полставки. В первый раз, когда он зашел, она выглядела удивленной, но приятно. Он заказал кофе и круассан, поблагодарил ее и ушел. На следующий день он вернулся. Поппи была там, сидела за прилавком с раскраской и яблочным соком. Увидев его, она вся просияла. «Мистер Джи!» – крикнула она. Прозвище прижилось. Вскоре Грэм стал заходить ежедневно. Иногда он оставался на 5 минут, иногда на 20. Он расспрашивал Лаю о ее мечте открыть ларек с печеньем на зимней ярмарке. Она отшучивалась, говорила, что ей не хватает времени, денег и бумажной волокиты. Грэм просто кивал. Через несколько дней на ее почту пришло письмо. Заявка на местный грант от новой стартап-инициативы, поддерживаемой Elridge Innovations. Без подписи, без объяснений, но Лая все поняла. Она никогда не упоминала об этом. И он тоже. Тем временем Грэм и Поппи сблизились. Так легко, как это бывает, только когда кто-то слушает, по-настоящему слушает. Она пригласила его на зимнюю ярмарку ремесел. Он пришел неловкий в шарфе, с сидром в руках, и делал вид, что не улыбается. Она уговорила его помочь ей слепить снеговика на городской площади. Он согласился в своих кожаных перчатках и во всем остальном. В библиотеке на чтении рождественских сказок он сидел рядом с ней и читал вслух смешными голосами, пока она хихикала на каждой странице. «Мистер Джи смешно читает», – прошептала она позже Лае. «Мне нравится». И все же между Грэмом и Лаей витало что-то невысказанное. Их связь была теплой, но осторожной. Они легко смеялись, но действовали осмотрительно. Он никогда не настаивал, она никогда ничего не предполагала. А потом однажды в пекарне Грэм прочистил горло и спросил: «Если вы свободны, может, вы с Поппи придете на ужин?» Лая приподняла бровь. «Вы готовите?» Он смущенно улыбнулся. «Пытаюсь». Она взглянула на Поппи, которая взвизгнула. «Да». В тот пятничный вечер воздух был пронизан запахом сосны и дыма из каминов. Дом Грэма выглядел иначе. Елка в углу все еще стояла, но теперь на ней красовались конфеты Поппи и ее розовый бант. В окне висело несколько самодельных бумажных снежинок. Лая пришла с рюкзаком Поппи и бутылкой вина. Она замерла на пороге, когда до нее донесся теплый пряный аромат из кухни. «Это корица?» – спросила она. В дверях появился Грэм в фартуке поверх свитера и щепотка мускатного ореха на щеке. «Надеюсь, я ничего не испортил».
Он провел их к обеденному столу, где стояли 3 тарелки с разномастной посудой. В центре – поднос с маленькими французскими яблочными тарталетками. Лая смотрела на них широко раскрытыми глазами. «Я как-то упоминала их», – пробормотала она. «Моя мама готовила такие, когда я была маленькой. Я не пробовала их уже много лет». Грэм пожал плечами, не совсем встречаясь с ней взглядом. «Вы сказали, что это ваше любимое». Я решил попробовать. Она стояла как вкопанная, растроганная до глубины души. Затем тихо поставила вино на столешницу, шагнула вперед и обняла его. Это была еще не романтика, нет. Но что-то гораздо более глубокое, чем простая вежливость. Когда она отстранилась, ее голос дрожал. «Я не знаю, что сказать». «И не нужно», – ответил он. На кухне Поппи уже схватила тарталетку и, напевая рождественскую мелодию, слегка фальшиво слизывала корицу с пальцев. Лая смахнула слезы. Грэм повернулся обратно к духовке, давая ей мгновение уединения, делая вид, что ничего не заметил. Но что-то невысказанное витало в этой маленькой, залитой светом кухне. Это была не просто доброта, не просто утешение. Это было начало чего-то, что ни один из них не осмеливался назвать. Чего-то, что впервые за очень долгое время немного походило на дом. На следующей неделе зима усилилась. Снег, словно сахарная пудра, покрыл тротуары, и город двигался в медленном приглушенном ритме. Большинство вечеров Грэм провожал Лаю и Поппи домой после ужина или какао. И хотя они часто разговаривали, самые настоящие моменты наступали в тишине, когда никто не пытался заполнить молчание. Однажды вечером, после того, как Поппи заснула на ковре с книжкой на груди, Лая укрыла ее пледом и посмотрела на Грэма. Он сидел в кресле, вертя в руках кружку. «Она вас обожает», – тихо сказала Лая. Он слабо улыбнулся. «Я ее тоже обожаю». Они позволили тишине растянуться с своего рода покою, который приглашал к правде. «Вы с ней хорошо ладите», – сказала Лая. Большинство мужчин не знали бы как, но вы слушаете. Взгляд Грэма скользнул к камину, давно остывшему. «Думаю, это потому», – тихо сказал он, – «что я всегда думал, что стану отцом». Лая обернулась, и ее глаза смягчились. «Моя жена была на 6-м месяце беременности, когда погибла», – сказал он, ставя кружку. «Автокатастрофа. В ту ночь шел снег. Слова прозвучали без прикрас. Просто правда. Голая, как есть. Я должен был встретиться с ней на ужине. Она опаздывала. Я сначала злился, потом забеспокоился. А потом раздался звонок. Лая молчала. Она только слушала. «Ребенка спасти не удалось», – продолжил он. «Мальчика. Мы как раз выбрали ему имя». Он с трудом сглотнул. «После этого я только работал. Это все, что я делал. Позже я даже пытался усыновить ребенка, но мне сказали, что я не подхожу». Он горько усмехнулся. «Слишком замкнутый, слишком нестабильный». Они не ошибались. Лая пересекла комнату и села напротив него, оперевшись локтями о колени. «Теперь вы не такой». Он посмотрел на нее, но голос его оставался тихим. «Может быть, уже нет». Она помедлила, а затем заговорила, глядя почти в пол. «Отец Поппи ушел, когда я сказала ему, что беременна. Сказал, что не готов. С тех пор я его не видела». Взгляд Грэма смягчился. «Было тяжело», – сказала она. «Не только растить ее, но и терпеть осуждение. Все думали, что я разрушила свою жизнь». «Вы этого не сделали», – просто сказал он. «Даже близко». Их взгляды встретились и задержались. В них не было жалости, только понимание. 2 человека, которые потеряли по-разному, но одинаково глубоко. Долгое время они сидели в тишине. Воздух казался хрупким, но спокойным. 2 тихих сердца снова учились дышать вместе. В конце концов Лая поднялась, взяла на руки спящую дочь и поблагодарила его за вечер. Когда за ними закрылась дверь, Грэм остался в тусклом свете лампы, и тиканье часов отмеряло каждую секунду неподвижности. Затем его взгляд упал на что-то на столе. Коробка из-под печенья. Она все еще стояла там, где Поппи оставила ее в первую ночь. Красная картонная с помятым углом и выцветшей зеленой лентой. Он не двигал ее, и они тоже. Он медленно потянулся к ней, пальцы коснулись края. На мгновение он просто подержал ее, ощущая вес того, что она символизировала. Не сахар, муку или ленты, а нечто гораздо более редкое – связь. Годами он держал каждую поверхность безупречно чистой, каждый график строгим, каждую эмоцию аккуратно убранной. Но теперь, глядя на эту простую маленькую коробку, он почувствовал, как стены, которые он построил, начали рушиться. Слезы застали его врасплох.
Сначала они текли тихо, как тающий с крыши снег, а потом все быстрее, пока он больше не мог их сдерживать. Он склонил голову, плечи его затряслись в беззвучных рыданиях, а в руках он так и баюкал коробку. Он плакал о мальчике, который так и не появился на свет, о женщине, которую он потерял, о годах, что он прятался за успехом и одиночеством, и о маленьком чудесном шансе на то, что жизнь, возможно, предлагает ему еще одну попытку. Не ту же мечту, не ту же семью, но второй шанс любить, дарить, снова открыть дверь. Не только для других, но и, наконец, милосердно для самого себя. Все началось со стука в дверь Лаи. На этот раз не в его, а в ее. Она открыла и увидела на крыльце мужчину в слишком новом пальто, с дорожной сумкой у ног и с таким выражением лица, от которого у нее все внутри сжалось. «Лая», — сказал он так, словно его голос все еще имел здесь право звучать. «Нам нужно поговорить». Этим человеком был Дэниел Ривз, биологический отец Поппи. Человек, который ушел в тот самый момент, когда Лая сказала ему, что беременна, 5,5 лет назад. Теперь, без предупреждения, он был здесь, в Сноуридже, и заявлял, что хочет стать частью жизни своей дочери. Но он пришел не просить. К концу недели Лая получила официальное письмо от местного адвоката. Дэниел подал на частичную опеку. Он переехал в Вермонт, нашел временную работу и утверждал, что готов взять на себя ответственность. Лая сидела на полу в своей гостиной, письмо дрожало в ее руках. Поппи была в школе. Грэм на работе. Она никогда не чувствовала себя более одинокой. Она не могла позволить себе адвоката. И что хуже, какая-то часть ее все еще несла в себе тот старый стыд, то эхо шепота людей, которые считали ее безответственной, нестабильной, слишком молодой, слишком одинокой. У Дэниела теперь были деньги. Хорошая стрижка. В суде он мог рассказать любую историю, какую захочет. Когда она рассказала об этом Грэму тем вечером, ее голос едва поднимался над шепотом. Он выслушал, не перебивая, затем осторожно поставил свою кружку и спросил: «Ты хочешь, чтобы я помог?» Лая колебалась. Она опустила взгляд на свои руки, не в силах посмотреть ему в глаза. «Я не хочу тобой пользоваться», — сказала она. «Это не твоя ответственность. Мне даже стыдно об этом говорить». Грэм подошел ближе. «Лая», — тихо сказал он, — «ты никогда ни о чем меня не просила. Я делаю это не потому, что ты умоляла меня, или потому, что я чувствую себя обязанным». Он подождал, пока она поднимет на него глаза. «Я делаю это, потому что вы с Поппи заслуживаете, чтобы кто-то стоял рядом с вами. Вот и все. Тебе не нужно нести это в одиночку». У нее перехватило горло. Она кивнула, сдерживая слезы. В течение 2 дней Грэм без лишнего шума нанял одного из самых уважаемых адвокатов по семейному праву в штате. Лая сначала возражала, но он лишь сказал: «Пожалуйста, позволь мне сделать то, что я могу». Он также согласился выступить в качестве свидетеля. Зал суда был маленьким, с деревянными панелями, в соседнем городке. Лая сидела напряженно рядом со своим адвокатом, в то время как Дэниел уверенно расположился на противоположной стороне. Грэм сидел во 2-м ряду, его костюм был безупречен, лицо непроницаемо. Затем судья вызвал его, Грэм встал, поправил пиджак и подошел к месту для свидетелей. Он говорил ясно и спокойно. «Я знаю Лаю Хартвелл и ее дочь несколько месяцев», – начал он. «За это время я видел, как эта женщина воспитывает ребенка с большей любовью, достоинством и силой, чем я наблюдал во многих семьях с 2 родителями». Он сделал паузу, встретившись взглядом с судьей. «Поппи счастлива. О ней хорошо заботятся, ее глубоко любят. Она процветает благодаря своей матери». Адвокат Дэниела пытался сбить его с толку вопросами о его связи, его намерениях, но Грэм стоял на своем. «Я не член семьи», – сказал он, – «но я глубоко забочусь. Если этот суд беспокоится о том, будет ли у Поппи стабильная и безопасная жизнь, я готов предложить все, что у меня есть, чтобы это обеспечить». Затем он слегка повернулся, его голос понизился, смягчая атмосферу в зале. «Если Поппи нужен отец, если ей нужен кто-то, кто будет рядом день за днем в каждый тихий и важный момент, то я готов». Он посмотрел прямо на Дэниела. «Не потому, что я хочу кого-то заменить, а потому, что я никогда не уйду». В зале суда воцарилась тишина. Даже секретарь перестала печатать. Лая сидела неподвижно, по ее щекам теперь текли слезы, а рука была прижата к сердцу. В этот момент человек, который когда-то заперся от всего мира, только что распахнул его настежь, и каждый в этом зале это почувствовал.
Год спустя Сноуридж в декабре выглядел так же, как и всегда. Тихие улочки, украшенные венками, гирлянды белых огней, светящиеся из-подо льда, и сосны в красных лентах у каждого магазина. Но дом в конце Пайн-Холлоу-Роуд теперь был другим. Внутри некогда холодные стены отдавались эхом смеха. Оберточная бумага валялась на полу в гостиной. Ленты тянулись под кофейный столик, а в воздухе витал слабый сладкий аромат свежеиспеченного печенья. «Поппи, осторожнее с глазурью!» – смеясь, крикнула Лайя от кухонной раковины. «Осторожно!» – крикнула в ответ Поппи из-за стола, ее лицо было в муке, а поверх платья повязан розовый фартук. «Это для мистера Джи. Я хочу, чтобы оно было похоже на елку, а не на кляксу». Грэм вошел в комнату как раз вовремя, чтобы это услышать. Все еще отряхивая снег с пальто, он остановился в дверях, улыбаясь про себя. «Привет», – сказал он, вешая пальто на вешалку. «Что мы на этот раз превращаем в кляксу?» Поппи ухмыльнулась и подняла зеленое измазанное печенье, которое смутно напоминало елку. Грэм подошел ближе и опустился на колени рядом с ней. «Оно идеальное», – сказал он. Поппи просияла. «Я сделала его с дополнительной глазурью, потому что знаю, что ты всегда говоришь, что не хочешь, а потом все равно ешь мое». Грэм притворился, что ахнул. «Ты раскрыла мой секрет». Лайя протянула ему теплую кружку сидра, смахивая муку с его плеча. «С возвращением домой», – сказала она. Он посмотрел на нее тогда, по-настоящему посмотрел. Ее золотистые волосы были собраны в небрежный пучок. Рукава закатаны, щеки раскраснелись от жара духовки. Именно такой он любил ее больше всего. Не то чтобы он когда-либо говорил это вслух, никто из них не говорил. Им это было не нужно. Все в городе знали то, как Грэм шел рядом с ней на зимней ярмарке, держа самодельные поделки Поппи, словно бесценные сокровища. То, как он появлялся на школьных спектаклях и снежных битвах с термосами какао и варежками, припрятанными в карманах на всякий случай. Они никогда не объявляли, что они вместе. Им это было не нужно. И когда 2 месяца назад судья утвердил документы, официально одобряя удочерение Поппи Грэмом как ее законным опекуном, никто этого не оспаривал. Даже городская сплетница. В конце концов, он и так уже был рядом с ней каждый день. Он не пытался никого заменить. Он просто стал тем, кто ей был нужен. А она заполнила каждую тихую комнату, в которой он раньше жил. Теперь гостиная была завалена игрушками и пропитана музыкой. На диване ждала стопка рождественских книг. Маленькая искусственная елка, что когда-то стояла голой, теперь ломилась от разномастных украшений. Некоторые куплены в магазине, но большинство сделаны руками Поппи. На одном из них все еще висел тот розовый бант, который она оставила в ту самую первую ночь. Когда опустились сумерки и снова пошел снег, Грэм открыл входную дверь, впуская порыв холодного воздуха. «Ты куда?» – спросила Лайя из кухни. Он обернулся и улыбнулся. «Просто проверяю». «Что?» Он посмотрел на тихую улицу, на мерцающие в окнах огни и сказал. «Просто хотел посмотреть, каково это, когда двери открыты». Он сделал паузу, затем снова взглянул на нее и Поппи, перепачканных мукой и сияющих в свете кухни. «Оказывается, — добавил он, — это очень похоже на дом. Рождественская елка в этом году была почти вдвое выше прошлогодней». Она касалась потолка своей мерцающей звездой. Каждая ветка была украшена самодельными игрушками, леденцами и маленькими сердечками, вырезанными из красного и зеленого фетра. Лайя стояла поодаль, скрестив руки, и смотрела, как огоньки мерцают по всей комнате. Поппи, как обычно, переборщила с блестками и клеем, и Грэм, тоже как обычно, ей это позволил. Теперь они втроем стояли в гостиной, залитой мягким золотистым светом елки и потрескивающего огня. Снаружи тихо падал снег. Сквозь высокие окна было видно, как снежинки прилипают к стеклу, размывая контуры мира. Поппи прижалась к боку Грэма, ее рука лежала в его. На ней было ее любимое розовое праздничное платье с атласной лентой, завязанной сзади, и она с большой осторожностью несла поднос с теплым печеньем. Лайя подошла ближе, вложив свою руку в свободную руку Грэма. Она посмотрела на него снизу вверх, и ее голос был тихим и полным смысла. «Ты спас нас», – прошептала она. «Меня и Поппи. Ты вернул нам то, что мы, как нам казалось, никогда больше не обретем». Но Грэм покачал головой, нежно сжимая ее пальцы. «Нет», – сказал он. «Это вы двое спасли меня». Его взгляд опустился на Поппи, которая теперь напевала под нос рождественскую песню, добавляя на поднос последнее печенье. «Я не знал, каково это – чувствовать семью.
продолжил он. По-настоящему. Пока не открыл ту дверь и не увидел вас на пороге. Глаза Лайи заблестели. Грэм повернулся к Поппи и опустился на колени, чтобы их глаза были на одном уровне. Она улыбнулась ему мягко и сладко, с остатками сахарной пудры на щеке. «С этого дня», – сказал он ей, – «каждое Рождество я буду стучать в дверь первым. Просто чтобы напомнить тебе, как сильно я люблю входить в нее». Лицо Поппи засветилось. Она наклонилась и поцеловала его в щеку, затем снова осторожно взяла поднос с печеньем. «Пора стучать», – гордо объявила она. Грэм открыл входную дверь, впуская свежий ночной воздух. Мир снаружи был тих, светился огнями, и откуда-то из центра доносился слабый звон колокола в церковной башне. Маленькая девочка в розовом платье вышла на крыльцо, крепко держа поднос. Затем, хихикнув, она повернулась и тихонько постучала. Раз, два, три, в их собственную дверь. Лайя рассмеялась. Грэм улыбнулся. Дверь и так была открыта. Но это было неважно, потому что на этот раз стук был не о том, чтобы войти. Он был о том, чтобы впустить других. Через дорогу у небольшого коттеджа на углу стоял фургон для переезда. Свет на крыльце зажегся, когда Поппи крикнула: «Печенье для новых соседей!» Тепло дома последовало за ними. Лайя, Грэм и Поппи стояли рука об руку под светом крыльца, пока снег продолжал падать, застревая в их волосах и ресницах, мягкий, как дыхание. Снова зазвонили церковные колокола. 12 ударов. Полночь. Рождество. Грэм посмотрел на двух людей рядом с ним, на их смех, их свет, их любовь, и впервые за много лет почувствовал покой, который, как он когда-то верил, ему уже никогда не обрести. Они вернулись в дом, оставив дверь открытой. И на мгновение под падающим снегом казалось, будто весь мир замер, чтобы прислушаться. А затем, в самой мягкой тишине, раздался звук 3 сердец, бьющихся в унисон, и тихое обещание жизни, которое только начиналось. Лайя рассмеялась. Грэм улыбнулся. Дверь и так была открыта. Но это было неважно, потому что на этот раз стук был не о том, чтобы войти. Он был о том, чтобы впустить других. Через дорогу у небольшого коттеджа на углу стоял фургон для переезда. Свет на крыльце зажегся, когда Поппи крикнула: «Печенье для новых соседей!» Тепло дома последовало за ними. Лайя, Грэм и Поппи стояли рука об руку под светом крыльца, пока снег продолжал падать, застревая в их волосах и ресницах, мягкий, как дыхание. Снова зазвонили церковные колокола. 12 ударов. Полночь. Рождество. Грэм посмотрел на двух людей рядом с ним, на их смех, их свет, их любовь, и впервые за много лет почувствовал покой, который, как он когда-то верил, ему уже никогда не обрести. Они вернулись в дом, оставив дверь открытой. И на мгновение под падающим снегом казалось, будто весь мир замер, чтобы прислушаться. А затем, в самой мягкой тишине, раздался звук 3 сердец, бьющихся в унисон, и тихое обещание жизни, которое только начиналось. Обещание жизни, которое только начиналось.